Аллаху Субхану Алсаля не спасла нам в Коране, и что самое главное, и интересное и важное в Коране, то, что Коран говорит общим языком, очень редко обращая внимание на детали. И это, наверное, здесь мы должны взять для себя урок, что сейчас, вот в это время, в то время как большинство мусульман вообще далеки от ислама, не говоря уже о том, что вокруг нас миллионы неверующих людей, мы здесь взять, мы здесь должны взять путь Корана. Предписания, которые разъяснены детально. В основном это очень поздние аяты, которые были не уже в мусульманском обществе, уже в мусульманском государстве в городе Аль-Медина. То есть уже тогда, когда пророк Алехиссатусам создал, воспитал, сформировал мусульманскую общину, когда уже создал и установил мусульманское государство. Уже после этого не спаслась аяты Корана, в которых уже идет внимание или акцент на какие-то детали. Но вначале Аллах Субхану а. ал, не спасал и учил и призывал к основам веры. И эти аяты, они очень обобщенные. И мы должны сегодня делать акцент именно вот на этот метод. То есть призывать большинство людей оставить друг друга, то есть соблюдающие мусульмане должны оставить друг друга такими, какие они есть, и обратиться к тем мусульманам, которые вообще далеки от ислама, не делают намаз, сомневаются в Аллах, сомневаются в судном дне уже сомневаются во всех законах Аллаха Субхану и уже можно сказать на основах вероубеждения, уже скоро могут вообще отойти от ислама и уже не будут называть себя мусульманами в общем. Мы должны заботиться вот об этих людях, об этих мусульманах, не говоря уже о тех людях, которые вообще являются сегодня неверующими.